С этим городом у меня связано очень многое. Началось все с большой нелюбви. Я очень любила свой город, это 16 год, уже как два года шли военные действия. И я просто кричала про эту нелюбовь на каждом углу. Я хотела уехать как можно быстрее. Но буквально, да, спустя три года, когда я предложила хоть какие-то усилия для развития, чтобы хоть что-то в нем изменить, я поняла, что главное такие, наверное, вещи. Критикуешь, предлагай. Прежде чем раскритиковать, попробую что-то сделать, что-то изменить, начать с самой малости. И сейчас, откровенно говоря, если у меня будет возможность, наш город будет продолжать развиваться. Я получу высшее образование. С радостью сюда вернусь и буду работать уже тоже, связанное с какой-то общественной деятельностью. Вот проблема занятости и времяпровождения потому что маленькие города провинциальные, они не так развиты, как крупные. Из-за этого молодежь хочет переехать, им негде проводить свое свободное время, у них нет места для самореализации. И это самая глобальная проблема, решив которую мы сможем решить выезд, уезд людей из более маленьких городов. Почему увидеть тут, чтобы вы танцевали, продолжали сегодняшнее свято, которое вы сами влаштовали. А что для вас дал фестиваль? Вот даже вот подготовка участия. Для меня это как возможность опробовать себя. Это безумный опыт, когда нужна просто огромная мобильность, везде все успевать, там обзвонить, там написать сразу же какую-то заявку, всех предупредить. Мне кажется, такие навыки никогда не будут лишними, когда человек коммуникабелен, когда он может делать множество дел за очень маленький срок, это никогда не будет лишним. А мама очень сильно поддерживает в этом плане. Ей безумно нравится, что я являюсь активным таким жителем города, несмотря на свои 16 лет. Она не хочет, чтобы я заканчивала как-то с этой деятельностью. И сейчас очень остро стоит вопрос поступления в институт. И когда нужно решать, какая все-таки это будет специальность. Человек-человек, человек-техника. Человек это самое такое сложное. А ваши пожелания молодежи города? Не сидеть на месте. В первую очередь пытаться совершенствоваться, совершенствовать город, быть открытым к тем же грантовым заявкам. У нас огромное количество этих возможностей. Если бы их не пропускали мимо ушей, мимо глаз, мы бы развивались куда быстрее и меньше было бы жалоб.